Веришь в победу? Разъясни. Ну а какой прогноз такой твой? А ну побангуй, чем и икона? Я не знаю, чем закончится. А Гадаю, что она закончится возвратом на увольнение наших территорий. Что, а... в СИН до 91 -го года? Что, веришь, что мы и в Крым зайдем еще? Разъясни. А как, а ну, как не в это? Конечно, зайдем в Крым. Молодец. Все, в Расскажи, ты же минометчик? Как вы попадаете одной миной подвижущейся в технике. Не, ну, типа, там же не так все сначала надо, сначала надо выставить миномет на, на путь вогного ражения. После этого, ну, только корректировки. Каждую мину нужно взвешивать, взвешивать на каждый имеет разные Что вы с весами ездите по позициям? Сейчас, да. Уже. Ну, типа в последнее время, да, потому что американские мины не сходятся между собой в колесовой категории. Осколок может весить. <кх> Осколок, ну, типа, два осколка одинаковых, понял, а леса там в 300-400 грамм разница. Тянет назад. Ну, да, не Ванька, а ну расскажи, скажи, когда, знаю, когда война знаю, закончится что? и как? Когда не знаю, как? <laughs> перемога. Ну как, перемога это что? Вот Санька сказал, это границы 91-го года, для тебя перемога? Для меня? Я даже не знаю. 91-й год это абсолютно перемога. Ну типу перемога буде один з найважчих днів руху ну, взагалі. Щас коїться така, а от, коли ми коли ми переможемо, не гадаю, що це Знаешь, буде. Це буде будет пусто, як будь-побі. А що буде? А що буде? Праздник. <laughs> Салют, вірвеля А я, а я буду плакати, якщо чесно, оце ні. Ну, все. буде. будуть. Возле своїх. Если честно, для меня победа это просто день, когда ни, ни, никто не погиб уже за этот день. Вот нету ни одного разорванного пацана. Вот это для меня уже, вот этот день, это уже будет победа. Вот такая.